Недельная глава Массе. Итак, мы читаем в этой недельной главе, говорится о городах, которые именно для левитов определяет Тора, и какие для тех, которые неумышленно убили. Поэтому эти города убежища. Я хотел бы сегодня говорить, моего город – традиционном иудаизме назван четыре города святыми. Это Иерусалим, город, в которой Франко-Швейцарская Академия Иудаика, я учился, и она послала меня учебной визой на учебу в Академию Иерусалима. Второй Тивери, где я обучал еврейские души, рядом Назарет, где я побывал и написал серии проповедей, связанные с Иешуа Иисусом, в, город, в города и городам. И Хеврон, и каббалистический город Сват, для меня же в Европе были три города, через которых было дано рождение моей души. Это Мукачево, Киев, Москва. Несмотря на то, что я в четырех континентах земли Европы, Азии, Америки, Африки побывал и жил, и проезжал многие города, включая сегодня город, в котором я уже живу 12 лет, столице Калифорнии, Сакраменто, и города где временно живу, столица мира, это город Нью-Йорк, и какой мой город считать моим первым или основным, возможно, из всех этих городов, или из трех основных моих городов, Мукачева и Киева, и Москвы, я считаю, по свидетельству внутреннего человека, первым моим городом есть Москва. Поэтому именно этому городу суждено распространять все мои проповеди на три континента земли. Ни один город не дал мне духовности и видения, как именно этот город, столица России, Москва, где я познал именно много, потому что здесь я учился в Ищеве, здесь я принял обрезание в Ищеве. этот город дал мне книги по иудаизму на русском языке, и я смог распространить среди прозалитизма, и благодаря общению в этом городе я получил наставника, как сказано Евреям 13.7. Здесь старец сак Зильбер стал моим рав. Конечно, и в Иерусалиме я на дому был у рава, но начало в Москве, хотя в этом святом городе Иерусалиме, особенно когда я учился в Академии Удайки, я общался именно с моим рабом Ицака Зильбером в этом святом городе Иерусалиме. Говоря о городе, я бы хотел, во-первых, указать духовные важные аспекты, которые нам сообщает Тора. Итак, сыны Аарона им, священникам, дали город, убежище для убийцы, Хеврон. Читаем Иисуса Навина 21.13. 21 стих, 21, 27 32. В числах 35 главе этой нашей недельной главе Маасе Творец дает повеление выделить левитам 48 городов из числа этого 6 городов для убежища, в которые вы позволите убегать убийцы. В духовном аспекте это выражается так, как Тора говорит, человек неумышленно убил ближнего своего топором, рубал дрова или деревья в лесу и так далее, и вдруг случается такое, что он именно Убивает, поэтому получает право убежать в город этот. По дороге были указаны знаки, так и сегодня для человека, то есть его ближним, является ее же душа, которую он неумышленно убивает. Мы должны помочь такому человеку, дать ему право на убежище, показать в этом городе убежище, сказать: вот знак, на такой-то улице находится синагога, ты должен убежать туда, чтобы там познать единого Бога, его Тору, на такой улице, община, где есть вера в Ишуа, Машьяха, можешь убежать и получить веру в Мессии и дары Святого Духа, или же, или, же дать улицу, как это было указание рабе Шауля, апостолу Павлу, улица прямая, где он встретился с рабом Божьим, дать ему указание, где есть раб Божий, подающий пищу вовремя, и научит тебя песни Моисея и песни Анца, чтобы ты мог победить зверя, образ его и начертание имени его. И вот мы видим, что на улице прямой Павел идет до раба Божьего, который был благочестивый, соблюдал весь закон Божий, как все апостолы, ревнитель закона, и там встречается с Ананием раби Шауль, и он возлагает на него руки, и он исцеляется, исполняется Духом Святым. Поэтому мы должны указать именно ближнему нашему на эти города, где есть такие люди, которые могли бы возлагать руки, дабы был человек крещен Духом Святым, дабы те, которые больные, а те, которые имеют дар исцеления, и мы знаем, в городах таких есть люди посылать, чтобы они возлагали руки и были исцелены и так далее, или именно наставляли на всякую истину, казали, как правильно поступить в разных проблемах. А теперь по отношению самых рабов Господних – дать им указание, что их обязанность есть то, что они должны ходатайствовать за город, как мы читаем Бытие 18 глава 20 по 33 стих Авраам ходатайствует, как в языке сказано в 22 главе 30-31 стих «Искал я человека, который бы вступил в пролом и на землю сию, но как не нашел, то гнев мой будет». В книге Иеремии 29 главе говорится, как народ переселенный из святого города Иерусалима, Вавилон получает повеление от Творца. Первое. Строить дома и жить в них. Второе. Разводите сады и ешьте плоды их. Третье. Выдавать в замуж что дочерей и жениться, женить сыновей, чтобы они рождали сыновей и дочерей. Размножались, они, а умолялись. Четвертое. Заботиться обла состоянии города. И пятое – молиться за него. Из, этими, из этих слов видно, что даже город Вавилона города Вавилона, и где бы мы не желали, с этих слов видно, что даже города Вавилона, где бы мы не желали угодно Богу, а тем более те города местности, где сам Бог воплотил души наши и наших детей. Для меня и моих детей это город Букачева. Для Давида город его был Иерусалим, 3 царство один, который после смерти Мессия Ишуа Иисус стал называть его также святым, как мы читаем. Однако мы видим, что в этом городе также начали убивать пророков, апостолов и так далее. И Иоанн уже в книге Откровения называет его на падшем уровне этот город физический Иерусалим, как Содом и Египет, Откровение 11.8. В будущем, как Иоанн, мы достоимся видеть новый город Иерусалим, Откровение 22 Христианская секта мормонов провозгласила новый континент земли, земли Америку, новым Иерусалимом, Израилем. Конечно, такой новый город удостоился 300 миллионов жителей США, из числа которых миллионы совершают ужасные мерзости и беззакония. Но Слово Божие говорит, что в новый город данное будет право уйти соблюдающим западе Божьей Откровение 22.14. И необрезанный, то есть не получивший звание прозолит, и нечистые не войдут в этот город. Исайя 52,1. Ибо этот город будет святой, откровение 21,10, И все, кто будет жить в нем, Исайя 60, 21, Исайя 4, 3, стена города имеет 12 оснований, откровение 21, 14. Город чист, чистое золото будет из чистого золота город Яну показывает Откровение 21.18. Город этот не будет иметь нужды, ни в солнце, ни в луде, Яну показан Откровение 21, 23. А ночи там не будет Откровение 21, 25. И не войдет ничего и ничто именно нечистое, и никто предал мерзости и лжи в этот город. Откровение 20 и 27. В Откровении 16 19 Иоанн пророчествует, что город Великий Вавилон распался на три части, и города языческие пали. А Господь через Захарию говорит так, еще провозгласи, скажи так, говорит Господь Савов, снова переполнятся города мои добром. Захария 17.3. законди свою речь о городе, я хочу этими словами, да поможет всем нам творец, живущим в разных городах, так трудиться духовно, проповедовать закон Божий по всем городам каждую субботу, как написано в Деянии 15, 21, и Мессию Израиля Ишуа Иисуса, молиться и ходатайствовать за города, чтобы наши города действительно стали, как Господь через Захарию сказал, «Города мои», то есть Творца, Захарий 11, 17 чтобы они были действительности городами Бога. Поэтому, дорогой житель, я обращаюсь к тебе, в каком ты городе, в каком континенте земли страны, в каком городе ты находишься, чтобы ходатайствовал за этот город, и чтобы ты молился, и чтобы ты через свое служение мог достигнуть и поднять его на те духовные вершины, чтобы твой город также именовался городом Бога Яхве. Поэтому да благословит Господь всех вас, живущих в ваших городах, чтобы именно подняли вы ваши города на эту ступень, на духовный уровень, чтобы ваши города были святы и чтобы назывались города моими, говорит Господь. Чтобы они назывались именно городами Божьими. Да поможет тебе Господь в этом, чтобы ты живя в этом городе, мог именно своим служением, обществом вместе совершать так духовную работу, чтобы именно влиять на этот город, чтобы ежедневно Господь, как написано в церкву Иерусалимскую, ежедневно Господь прилагал спасаемых, чтобы также и в твоем городе ежедневно прилагались спасаемые, и тогда когда спасаемые будут прилагаться они а члены церкви, а спасаемые, тогда в действительности и твой город будет назван город Господа. Да благословит тебя, Господь, и да будет так наречено на Твоем городе. Имя Творца, чтобы Он назвал именно Твой город моим городом. Аминь.